С первых дней Великой Отечественной войны Амитхан принимает активное участие в воздушных боях. Всего за время войны он совершил 603 боевых вылета, 150 воздушных боев, в которых сбил лично 30 и 19 группе вражеских самолетов противника. Слово предоставляется заместителю директора Крымско-Татарского музея искусств Беляловой Эльвире Задиевне. Здравствуйте, уважаемые гости. Селям алейкум, сайгылы ветандашлар. Ежегодно 25 октября мы собираемся на этой площади. Это стало уже доброй традицией в течение последних лет. В течение последних 5 лет нам удалось, благодаря поддержке финансовой и моральной поддержке нашего Республиканского комитета по делам межнациональных отношений, построить здание, реконструировать здание музея, в котором вы сейчас имеете возможность побывать. Амитхан Султан при жизни был очень скромным человеком. И хочется сказать, что эта память о герое нужна скорее не ему, а нам, его предшественникам, его почитателям. Потому что такие люди, как Амитхан Султан, являются жизненным ориентиром для нас. То есть иногда в ситуации смотришь, а как вот поступил бы в данной ситуации Амитхан Султан, сделал бы он так. Это был человек очень чистый, порядочный, очень скромный и профессионал высокого уровня. Мы гордимся тем, что такой человек является нашим соотечественником, крымским татарином. Сегодня мы приглашаем вас всех в музей Амитхана Султана после проведения митинга. Приглашаем вас всех в музей Амитхана Султана. Хочется большую объявить благодарность за помощь в работе музея Алупкинскому городскому совету, Межлису крымско-татарского народа в лице Иминова Рустембея, Республиканскому комитету, еще раз, межнациональных отношений за огромное содействие в работе над созданием этого музея. И мы надеемся, что при поддержке общественности этот музей также будет работать и станет одним из культурных центров нашего региона. Спасибо большое.